Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Костер, и с вами Серафима и Алекс. По результатам наших бесед у многочисленных наших зрителей возникают вопросы. Приветствую канал Костер. Меня зовут Алевтина. В первую очередь я хотела поблагодарить за идею этого чудесного, прекрасного канала в целях просветления нашей души, нашего разума и нашего сердца. Спасибо, Алекс, спасибо, Серафима. Вопрос мой заключается в том, что такое святая вода, для чего она нужна, и самое важное, где ее взять, чтобы она действительно пошла на пользу, а не дай бог, не наоборот. Спасибо вам огромное. Это актуальный вопрос. Это действительно очень познавательно и интересно. Воздействие святой воды на человека, на его душу. Человек вообще очень зависит просто от воды, от обычной воды. Вот даже хочется, когда пить, жажда, жара, или обычная его жизнь, постоянно он употребляет воду. Она является неотъемлемой частью его плоти, и если на эту воду, находящуюся в человеке, сходит свет, соответственно, это имеет непосредственное влияние на душу. И освещая воду, мы принимаем вместе с водой вот этот свет. Вода, которую мы изливаем на себя, скажем, или же кто-то нас кропит святой водой, да, или которую мы сами на себя низводим, она сочетается с этой водой, которой большинство, которая большая часть, чем, плоть, большая часть состоит из воды. И вот эти две воды, святая вода и вода, находящаяся в нас, влага, они сочетаются, соединяются, и Дух Святой из освященной воды легко переходит на нашу душу, на наш организм. И плоть тоже в какой-то степени получает этот свет. Но само освящение воды, вот как таинство, оно заслуживает, конечно же, внимания и понимания. Если мы будем освещать, скажем, обычную городскую воду, то тоже будет эффект, несомненно. Но часть энергии Святого Духа тратится на нейтрализацию негатива, находящегося в воде, поскольку и канализации достаточно в плачевном состоянии, и сами резервуары многие. Вот. И если, допустим, это мегаполис, то вода берется из открытого источника. Допустим, в Москве, из Москва-реки вода. Понятно, что чтобы такую воду хотя бы привести в чистое состояние, и то нужно приложить максимум усилий. А чтобы осветить, тоже на это требуются, так сказать, большие затраты Духа Святого. И на душу остается меньше уже той силы, которая предполагается получить человеку. Поэтому желательно брать для освящения хорошую воду из источника или из какого-то чистого родника. Молитва для освящения воды, бывают краткие молитвы, бывают целые молебны. Если человек более посвящен Богу, то ему не надо долго какие-то произносить прошения к Богу или какие-то исполнять акафисты и так далее. Просто открытым сердцем: Пресвятая Дева, низведи огонь Духа Святого. И если ваша душа жаждет святости и идет этим путем святости, то Пресвятая Дева, вот она, вы сказали ей 2 слова, и уже Небесная Мать низводит огонь
этот свет. И также можно призывать сам Дух Святой. Дух Святой, сойди и наполни эту чашу с водой твоим огнем. Также никто не запрещает обращаться к Сыну Божьему, к Отцу Небесному. Но я повторяю, что для этого, чтобы получить этот свет, нужно иметь диалог. Диалог с Отцом Небесным, с Матерью, с Сыном Божьим. Но не вот этот диалог, как там, ну как ты поживаешь, там, Сын Божий? Он, да хорошо, я поживаю, мой дорогой там Иван. Конечно, не такой диалог. А диалог, прежде всего, если вы обращаетесь и получаете свет, это уже и есть диалог. Бог говорит светом. А его ответ – это то, что родится в результате схождения этого света. То есть вы постепенно где-то вот поймете, что хотел Бог сказать, когда свет запечатлится в вас, когда свет сойдет, вот вы омылись святой водой, да, и обязательно, это обязательно облегчение, поскольку вот находясь в обычном будничном своем состоянии, общаясь открыто с миром, в котором там процветает зло или человеческое добро, которое к божественному добру имеет косвенное абсолютно отношение. Вот. Потому что вот алкоголик алкоголику наливает стакан, тот выпивает и очень его благодарит за его доброту. Но где здесь доброта? Поделили зло пополам, яд выпили, у двоих глаза на лоб, и где здесь Бог? Вот. То есть человеческое добро – это одно, вот, а божественное добро – это чистейший свет, Отец Небесный – это добро, доброта, и она – это частицы Бога, вот добро, чистейший свет, а не какой-то там кусочек хлеба, который люди, подавая нищему, считают за предельную там добродетель. И вот, омываясь освященной водой, человек получает эти частицы, запечатленные в воде. Ну вот, потому что почему через воду? Потому что у нас большое количество воды, и я повторюсь, что сочетаясь, мы легко принимаем в себя, так сказать, вот, божественные частицы. И еще само вот это внешнее воздействие, вот, допустим, вода прохладная, холодная вода, она оказывает положительное влияние. То есть не просто мы вот какая-то мистика такая, ну, свет сойди, и мы не знаем, сошел он или нет. Но вот она, освященная вода, вот она святая, вот она обливается, и наша плоть прям все это чувствует, как она проливается, как она, так сказать, каждую клеточку затрагивает, вода, она обтекает. И в этот момент вместе с водой входит свет. Но способность и возможность принимать количество света, это напрямую зависит от глубины посвящения человека, подвижника, подвижницы. Вот. Иной, может быть, и будет болтухаться и купаться, и, так сказать, никакого результата. Скажет, ну где это Бог, где это там святость? Вот. Ну, очищать нужно сердце через покаяние, прозрение. Никто не отменяет. Вот. Прозрение подготавливаем, так сказать, через эту терапию, через покаяние подготавливаем души для принятия света. Освобождается место. Место освобождается, потому что свет хочет сойти, а тут сидит в сердце любовь к деньгам. Там такая, как увидит такой человек бумажку зеленую, и он там скорее, дайте мне. Вот, или блестящее что-то такое золотое. Там, вот. Конечно, сложно человеку больному такими вот болезнями цивилизации нашей тяжело принять свет. Освобождаться. Но это не значит, как одна знакомая подвижница взяла и золотых своих украшений на 500 рублей раздала бомжам. Бомжи неделю пили.
Ну, я не знаю, кому это было надо и для чего это было надо. Уже если бы она хотела расстаться с этим там, золотом или украшениями, уже в крайнем случае бы, наверное, сдала бы куда-нибудь их там, в ломбарды или кому-то, кто нуждается, что-то купила. Вот, чем таким образом не любить драгоценности. А потом после этого опять готова была за каждый рубль, там, так сказать, страдать в поисках наживы. Потому что при этом ничего не происходит. Если так самому от себя, там, со своими помыслами расставаться там, с какими-то дорогими вещами. Важно, ради чего ты это делаешь. Вот ты делаешь это ради чего? Если ты хочешь приблизиться к Богу, то Бог всегда близко, Он рядом. Частицы, божественные частицы Духа Святого из сердца Пресвятой Девы, они вот разлиты по всему миру. Их можно вот сейчас брать просто вот так вот, прямо и, так сказать, принимать в сердце. Но для этого надо посвящение. Посвящение, глубокое посвящение. И, несомненно, я еще раз повторюсь, что нужно, конечно же, сам по себе ни один человек не идет, никуда не идет. И если ты просто хочешь только омываться святой водой для какого-то своего здоровья или на всякий случай там хуже не будет, так не бывает. Путь или ты идешь вперед, или ты идешь не вперед, а назад. Нет такого состояния статического, ты на одном месте там. Дьявол не даст никогда, враг не даст быть на месте. Он потянет вниз, начнет преподносить. Для чего ему это надо? Он поедает божественные частицы, потому что когда он отпал от Отца Небесного, ему Бог не дает больше света, а ему же хочется куролесить. И он просто вот дурит, путем обмана у человека окрадывает эти частицы. Откуда у человека болезни? Это результат отдания, добровольного отдания или через обман отдавания вот этих вот частиц. Просто проще сказать, профукать называется, да? Или еще хуже. То есть отдать, все отдать, а взамен получаем вот проблемы. Проблемы, болезни. И тут вот эти источники святой воды как раз нам помогают, если мы каемся, если мы желаем питаться светом. Вот. И душа полностью, она, в самом деле душа каждого человека, она очень любит омываться. Вот. Даже если простой водой люди омываются, и то они получают такой толчок. Есть еще такое таинство. Можно омываться холодной водой. Холодной и святой водой. Вот не просто там, так сказать, ледяной. Вот. Это дает еще больший тонус. Почему? Потому что многие вот зацепы такие в душе, прилепки всякие по непосвященности, невидимо на нас могут влиять такие же невидимые какие-то сущности, большие или маленькие, находящиеся в пространстве. По падению нашей цивилизации пространство, конечно же, вот, наполнено разными сущностями, которые желают тоже питаться. Но Бог многим из них не дает это питание, потому что они никогда не каялись и не хотят каяться, паразитируют. И они, как паразиты, вот, стараются крутиться около душ человеческих, окрадывая вот этот свет, который дается душе для прохождения земного участка жизни своей, бесконечной, я бы сказал, жизни. Вот им подается свет человеку, а он, так сказать, прещедро его раздает. А ему остаются потом болезни, старение преждевременное такое вот. И человек считает, что у него там судьба тяжелая. Карма. Карма какая-то там, что-то придумывает себе. На самом деле, обратите внимание на свой образ жизни. Кто из вас сказал Богу: я хочу идти по земле
под твоей десницей. Я хочу, чтобы ты вел меня, Отец Небесный. Веди меня. Вот, я хочу быть водимым тобой, Пресвятая Дева. Веди меня к Отцу Небесному, Матерь Божья, или к Сыну Божьему, или в свое сердце. Вот. Ну, никто, об этом даже никто не думает. У меня бывали случаи, что обращается кто-то за помощью, да, человек, говорит, вот, ну, знаю, что я там, люблю молиться, да, вот спрашивают, как вот выйти из того состояния, из этого состояния. Вот, и я задаю встречный вопрос, у вас с кем завет? Мне отвечают, а что такое завет? То есть человек не знает, что нужно как бы, ну вот на работу поступает, приходит человек, он подписывает договор, да? То есть я буду выполнять вот это, буду получать вот это. Ну, простые вещи. Ну, с Богом нечто тоже напоминающее это, но только здесь Бог отдает все бескорыстно нам. Мы не Ему работаем, как принято обычно. Вот, надо служить Богу, надо работать Богу. Ложные слова. Бог дает свет, Он напитывает нас. И что бы мы ни делали, желая приблизиться и более наполниться светом, избавиться от пороков, от разных ран, от всяких там наших немощей ненужных, да, на пути по жизни, от болезней, заморочек всяких, да, желая избавиться. Это мы должны проявлять усилия, мы должны напрягаться. Это не Бог нас напрягает, что вот непосильный крест был, и человек там что-то такое под машину упал. Ну, не непосильный крест. Ну, прежде чем даже человек вот получит какие-то раны большие, всегда он получает знаки, всегда Бог хочет охранить его, но человек сам выбирает, человек сам делает выбор, с Богом он или не с Богом. В этом большую помощь обязана была оказать церковь. Но, как правило, церковь, ну, я бы сказал, по меньшей мере, не несет свет. Если бы церковь была проводником света, люди не были бы в таком скотском состоянии. Я имею в виду духовном. Может быть, они культурные, вполне себе и дома у них красивые, там, и в баню они ходят, там, в сауну, там, все вот это они, и зубки чистят регулярно, все, ну, так сказать, это внешне. А внутренне душа разлагается, окраденная, разлагается. Вот. Поэтому церковь, прежде всего, католическая, она православная, или она там иудейская, или еще какая-то. Любая конфессия и вера, она обязана быть проводницей света. Служители церкви обязаны быть проводниками света. Священник тот, кто свят, а не тот, кто надел там черный или какой-то цветной наряд. Тот, кто свят, вот кто-то священник. Та и священница, которая через себя пропускает свет. Вот важный момент. Но мы видим, что это совсем не так, что, к сожалению, вера и конфессия находятся вот в таком запустении. Ну, хотя есть, конечно, в каждой вере, в каждой конфессии души, которые проводят свет. Бог не оставит. Я даже думаю, что и вот таких, как свидетели Иеговы, вот этих вот агрессивных людей, и то где-нибудь там у них есть кто-то, кто влияет, через кого Бог влияет на эти души. Никого Он не оставит. В преддверии преображения, которое грядет, вот, Бог постучится в каждое сердце. Он и стучится. Он и стучится, но многие просто не хотят принимать, потому что удобно жить. Вот деньги есть, молодость есть, время есть, как многие думают, и все, живи себе,
там, пока ходят ноги, да, пока руки что-то делают, человек живет, а потом, когда наступает старость, там уже и селенка не та, и внешний вид другой, и человек начинает вспоминать, а что же такое, надо, наверное, помолиться. Может, все-таки Бог-то есть? Да. И начинается там, Господи, помилуй, грешненькая, что-то такое там. Ну, это все, дорога, как мы говорили однажды, ложка к обеду. Так и душа человека. Поздновато уже. Ну, в какой-то степени, да. Хотя все равно Бог не оставит и такого человека, даже если он и в преклонном возрасте вот, будет иногда креститься, вообще принимает крещение перед смертью, уже на одре немощи. Там, ну, я не знаю, даже на самом краю пропасти Бог все равно слышит и, вот, и готов протянуть свою десницу и помочь. Но желательно принимать свет и восходить, потому что подвижничество, приближение к Богу дает очень положительные, прекрасные плоды. Душа расцветает. Человек, он чувствует вкус бессмертия. Вот я бы сказал, вкус бессмертия. Вот этот. Он всеми фибрами, всем сердцем и душой понимает, что смерти-то нет. Нет смерти. Вот то, чего боятся все люди. Вот это все там будем, никто там этого не минит. Все это болтовня. Есть бессмертие. Бессмертный человек, который вот уже ощутил в себе эту наполненность Духом Святым, он, вот ощущая в себе свет небесный, свет Отца, свет Матери, свет небесных родителей, да, огонь Духа Святого, он уже переносится в эти божественные миры. Он уже он понимает, что вот оно, вот этот свет, вот земля, а вот будучи плотью на земле, а душа его уже бывает не на земле. Так святые восхищались, и они понимали, что есть бессмертие, что Бог живой, и очень ревновали о святости. Спасибо. Спасибо, дорогие друзья. Ждем ваших вопросов. До новых встреч. Всего Подписок доброго. и лайков. Всего доброго. Всего доброго.